Друзья, все исповеди слова звучит уже не в первый раз, но я безвластен, память снова мне воскресила этот час. Судьбы уроки очень просто, порой пишутся в сердцах, но жаль не все. Нередко остро немая боль блеснет в глазах. Мы люди, да, я понимаю. Но извинения искать нам в том не стоит, постигая, что сердцу силы приказать забыть о чем-то невозможно. В нем сохранится непреложно ошибок горечь не на день. Но через годы, словно тень, идти по следу будет с нами, за шагом шаг и день за днем, не отступая, чтоб потом тревожить наши сны ночами. Я молод был, кто не был молод, тот не был глуп, так говорят. И мир, что надвое расколот, нам даст или жизнь, или горький яд. А выбор, сделанный однажды, для нас направит курс судьбы. Но чтоб прожить повторно, дважды, к несчастью, не способны мы. В определении высоком нам дано время кратким сроком, чтоб каждый в этой жизни смог избрать одну из двух дорог. И я стоял тогда, не зная, что ждет экзамен впереди. К себе манила жизнь земная своей свободой, предлагая земные блага. Я, не зная, был увлечен ей. Но внутри, воспламеняясь понемногу, мольбой душа взывала к Богу. В тот страшный день я был с друзьями. Обычно, просто, как всегда, работы время. И над нами сияло солнце. Небеса своей обычной красотою молчали в царственном покое. И я заметил, как тогда к нам быстро женщина бежала и громко нас к себе звала. В ней отчаяние дышало немою болью, злая весть ее влекла. Машина есть? Ребята, срочно, помогите, пока есть время, кто водитель, минуты дороги, скорей! Я сел в машину вместе с ней, и до упора выжив газ мы мчались. Помню, как сейчас, как мы летели по дороге, как сердце билось от тревоги волной, горьким чувством грудь. Я не забуду этот путь до самой смерти. Эту повесть мне с болью воскрешает совесть. Я ярко помню этот миг, когда разбитый грузовик лежал. Мы только подоспели, мы помогали, как умели. Но трудно позабыть о том мгновении горьком. Я до ныне ночами слышу, как в кабине звучал чуть слышный женский стон. Мы осторожно доставали ее оттуда, но она сильнее стонала. Кровь текла из ран глубоких, сердце рвали ее слова. Они звучали с такой грустной мольбой: я жить хочу, Создатель мой. Какой болью эта фраза терзает ум и сердце сразу. Еще не мать, но ей вскоре она должна была бы стать. Мне невозможно передать мольбу, горящую во взоре, в лице усталом ни морщины, цветущей юности печать. Я вздрогнул, услыхав опять тот голос сдержанный: мужчина, в больницу, срочно! Сев в машину, мы мчались жизнь ее спасать. Я отступаю здесь немного, друзья, я с детства верю в Бога. Но нужен был мне только миг, чтоб всей душой своей постиг святую правду от начала, что только верить — это мало. Порою в жизни совесть мерят путем бесчувственно пустым, живут, как все, но в Бога верят умом безжизненно плотским. Тот миг открыл мне очень много, и очень много показал, когда впервые голос Бога внутри себя я услыхал. «Сын мой, скажи ей в это время, что за нее я кровь пролил, что я, греха снимая бремя, надежду к жизни подарил. Скажи, что я, лишь я от смерти ее сейчас спасти могу». Но я молчал. Друзья, поверьте, мне позабыть минуту ту навеки память не позволит. Как много горечи и боли звучало в ней в тот страшный час. Я молча, выжимая газ, в своем молчании роковом летел скорее в больничный дом, одно лишь слово повторяя, как оправдание потом. Я жить хочу,
Она стонала. Я в зеркало смотрел назад, мучительно встречая взгляд, и снова в сердце прозвучало: «Сын мой, скажи!» Я стал молиться: «Господь, мне только бы в больницу ее доставить, а потом я обязательно о всем ей расскажу, о счастье рая и о прощении Твоем, Господь! Господь, я умоляю, я непременно обещаю, что все скажу ей, но потом». Другая женщина со мной писала адрес на листочке. «Как звать тебя? Где город твой?» Вопрос, ответ, вопрос и точка. Мы скоро прибыли на место. Врачи, носилки, чистый стол, хирург в халате. Я ушел. Мне было больно, душно, тесно. Подавлен мрачной тоской, я ехал медленно домой. Настала ночь, мерцали звезды. Смотря на них, глотая слезы, я чувствовал тоску в душе. Моя мольба рыданием полно рвалась в небесной вышине, но небеса в тот час безмолвно не отвечали вовсе мне. Меня буквально убивала картина пройденных часов, и память вновь и вновь устала, напоминала все без слов. Как жаждал я грядущим утром вернуться к ней и рассказать о Боге. И с рассветом будто мне стало легче. Я опять был на дороге. Я стремился в больницу к Вале. Я молился, чтоб слово вечности коснулось ее своей глубиной, и чтоб душа ее проснулась для жизни чистой и святой. Я помню, очень торопился, как сильно я тогда стремился, желая только рассказать о Господе. И вот опять передо мной та больница. Я помню, сердце стало биться, как будто раза в три быстрее, железным молотом стуча в моей груди. Как у дверей я с нетерпением ждал врача. Вот вышел он в халате белом, да, это он. Я подошел и, обратясь к нему не смело, сказал: «Простите, я пришел узнать о Вале, как ей лучше?» Я замолчал, терзая жгуче, какой сейчас он даст ответ. И как-то тихо и устало в больнице эхом отдавало печально: «Вали больше нет». Часа в четыре этим утром она скончалась. Мне как будто слова ударили ножом, и я услышал, как потом звучало будто издали: «Ребенка так и не спасли». Что было дальше, я не слушал. В глазах померкло, стало душно, и тихий стон: «Я жить хочу!» Подобно острому мечу пронзил невыразимым чувством, и как-то горестно и грустно звучал в душе усталый звонко плач нерожденного ребенка, под сердцем стихший детский крик, невинный голос жизни чистой, один всего короткий миг, и ты умолк, угас так быстро. А душу давит боль виной, я виновен пред тобой, к чему теперь мои сомнения? Господь, я жажду обновления, и я хочу теперь всегда служить Твоей священной воле, служить всю жизнь мою, доколе в себе имеет жизнь душа, служить, пока имею силы, и доверять Тебе, Господь, пока холодный мрак могилы в объятия не примет плоть». Друзья, уже промчались годы, и я не молод, как вчера. Но сила истинной свободы впиталась в душу навсегда. И для меня не значит много, что может быть с грядущим днем. Я жив лишь тем, что верю в Бога, но верю сердцем, не умом. Я жив лишь тем, что в Божьей воле зову и днем, и ночью тех, кто изнемог в сердечной боли, не зная, как оставить грех.